Здравствуйте! В рамках межрегионального культурного сотрудничества Арктический государственный институт культуры и искусства пригласил гостей из республики Тыва и Алтай. Гость в нашей студии сегодня Айбек Андар, преподаватель Кызылского колледжа искусств из республики Тыва. Айбек Командаевич, здравствуйте. Здравствуйте. Насколько нам известно, вы исполнитель горлового пения. Да. Преподаватель данного жанра. Вот расскажите о тувинском горловом пении, как о народном песенном жанре. Вот в чем его особенность? Ну, если вкратце рассказать, то тувинское горловое пение называется, во-первых, общее название хуюмей. Вот. И хуюмей является одним из основных видов этого вокального искусства. Ну и кроме остальных народов, которые бывают, исполняют гортанное или горловое пение, вот у нас в России в тувинском горловом пении, наверное, очень много есть разновидностей. Очень много разновидностей. Ну и во всем мире горловое пение как бы самое, можно сказать, развитое или, можно сказать, самое такое знаменитое тувинское горловое пение и тувинские фольклорные ансамбли, которые до сих пор, получается, славят нашу республику и не только республику, то есть страну. Вот. И они кругосветное, это, получается, турне постоянно делают. Вот. И молодые артисты, ну и уже аксакалы наши, можно сказать. Вот если говорить о других регионах или странах, можно ли сказать о том, что тувинское горловое пение самое знаменитое в мире, может быть, да? Да, прям безусловно. Безусловно. Вот расскажите немножко об истории, когда оно зародилось, когда появилось. Ну, вообще, если сказать, очень давно, можно сказать, от тюркского каганата, да, пошло и так далее, потому что Тува — это ландшафт, это территория прям самого тюркского каганата, она там и прям происходила. После этого уже, можно сказать, и сначала можно чуть-чуть впереди даже сказать, хунское время, да, скифское время, потом тюркский каганат, потом уйгурский каганат, потом кыргызский, ну и так далее. Монгольское время было, да, вот, и потом, можно сказать, и династия Цинь у нас была. И вот, где-то получается, в начале 20 века уже существовали как независимая страна, Тувинская республика. Вот. Ну и в конце первой половины 20 века мы объединились, уже вошли в состав Советского Союза, вот, как Тувинская Арабская республика. Образ жизни был кочевнический, так, разводим домашний скот. Ну и что интересно, там различный ландшафт присутствует. То есть это получается из-за ландшафта у нас различные виды домашнего скота. Это овцы, козы, лошади, верблюды, высокогорные места яки, пустынные места верблюды, тундра, получается, северные олени, вот, ну и табунное скотоводство, вот, коровы и так далее. То есть 7 разновидностей. И сама республика сама по себе такое. Вот. Ну и поскольку столько много разновидностей, поскольку мы кочевники, ну, я считаю, что вообще тувинцы имитируют домашнему скоту, да, вот, имитируя домашнего скота, можно исполнять горловое пение и так далее, вот, и это как народное искусство передается. Ну, я думаю, наши телезрители очень заинтригованы. Может быть, продемонстрируете горловое пение прямо сейчас? Какие-то, может, элементы, может быть? Давайте сначала, наверное, давайте симитируем, например, теленка или корову, да. Ну и дальше можно уже перейти на самый основной вид горлового пения хуюмей. Действительно потрясающий звук. Большое спасибо. Впервые, вот, если честно, вживую это услышал от вас, еще так близко, очень сильно впечатлен. Ну, давайте поговорим немножко о цели вашего визита. Скажите, что здесь будете делать в Якутии, с какой целью прибыли к нам? Прибыл я сюда на постановку, получается, спектакля. Вот.
Спектакль такой необычный получается, потому что смешанные ребятишки у нас здесь учатся, это национальностями. Это, получается, тюркоязычные народы, как алтайцы, тувинцы и вот с Якутии ребята. Вот. И получается на основе 3 эпосов ставится здесь спектакль. Вот. В этом виде я как аккомпаниатор, как и один из, можно сказать, аккомпаниатор из всех этих народов, привез своих студентов и будем аккомпанировать прям вживую этот спектакль. Вот. И где-то, наверное, даже будем исполнять вот свой вид горлового пения. Вот. Сам я, конечно, уже, получается, 2-й год сотрудничаю с Арктическим институтом, и вот на этой кафедре у нас учатся 2 тувинских студента, Айдыс и Самбажик. Я у них являюсь, получается, по онлайн-сети преподавателем горлового пения Хуэмей. Вот. То есть ребята учатся из Тувы в Якутии, но вы преподаете им онлайн? Да, вот что интересного, прям очень даже прям, как бы сказать, очень мудро прям все придумано, чтобы каждый народ изучал свою культуру и пригласили преподавателей из своих регионов, получается. Например, алтайцы учатся кай, тувинцы хуэмей и так далее, получается. Может быть, расскажете о самом спектакле, что вам известно, из чего он будет состоять? Ну, я, по крайней мере, сейчас не хотел бы о всем говорить, ну и вообще... Раскрывать секреты. Да, и вообще, ну, будет, наверное, очень интересно, потому что я сам был очень удивлен, и я считаю, что это очень, как бы сказать, очень такая прям... Такая идея, которую я вот, по крайней мере, в мое время такого не было, чтобы кто-то хотел объединить тюркские народы, тюркский эпос, то есть и сделать из этого одно. Это супер идея прям. Ну, вернемся к самому горловому пению. Вы, в принципе, сказали о том, что это пение достаточно распространено вот у всех тюркских народов, да, может быть, монгольских. Много ли у вас вообще исполнителей такого жанра? Да, в Туве раньше, до 90-х годов, была бы, как бы это сказать, ну, народная методика. Иисус уста, получается, из поколения в поколение вот, передавалось. В каком-то роду, там, в какой-то семье был, например, горловик, он кого-то изучал из своих. Вот. А с 90-х годов, вот, с начала 90-х, и появилась прямо образовательная система, сейчас вот музыкальные школы всей республики. И есть, короче, этот класс открыт прям конкретно, прям по этой специализации преподавателей. Вот сколько, более 30 лет, получается, преподают. Я вот сам конкретно работаю в Кызыльском колледже искусств. Ну, уже на протяжении 18 лет, получается. А кто-то, может быть, из ребят из Якутии интересовался горловым пением? Да. Обращались ли к вам? Или занимаются, может быть, уже? Да, обращались. Ну и вообще я вот уже показывал мастер-класс ребятам, когда они приезжали вот до Нового года, зимой, в турне, получается, да, по нашей стране. Прям, получается, они через Алтай, через Уфу как-то попали нас, вообще там кругосветное, получается, для них путешествие, для ребят, для студентов. Но они попали к нам, я им показывал тогда мастер-класс, вот, и в то время они уже, кто-то исполнял свой кай, вот, кто-то вообще интересовался, как я имитирую, например, там, диких животных, как я имитирую домашний скот и как исполняется вообще тувинское горловое пение. Ну вот в Якутии же есть виртуозы-хумусисты, которые играют на хумусе, да, и вот одновременно имитируют звук животных. Вы же об этом тоже знаете. Вот, наверное, хумусисты к вам обращаются в первую очередь? Или только для себя хотят учиться? Не, в то время были все конкретно студенты этой кафедры. Вот. И вот они обращались, ну, у них были вопросы, конечно, разные, но самое главное, как горловое пение тувинское и вообще горловое пение, это же по-простому для народа объясняется как многоголосное пение. Один человек исполняет сразу же 2 или 3 голоса одновременно, да. Ну, если простой народ, он не понимает этого, для них надо объяснить, мастер-класс показать. Вот, например, если, к примеру, сейчас возьмем, вот сейчас для вас я спел, вы не поняли, что это многоголосное пение, да. А вот если сейчас я вам объясню и еще раз пою, вы прислушаетесь, вы уже услышите, что это многоголосное пение. Ну, многоголосное, я вот услышал, что есть какой-то низкий звук, один или основной, да, и вы, получается, подключаете к нему какие-то элементы, да, да, в
чуть-чуть выше звуком. Как-то научно можно сказать, это основной тон бурдон, да, называется. А остальные окраски это обертона. Вот так. А если говорить о здоровье, вот как сказывается на здоровье горловое пение? Вредно ли это, или наоборот полезно, или можно петь сколько угодно? Ну, как бы сказать, для артериального давления вообще тоже действует, потому что человек, получается, тужится, да, и кровоток останавливается, и из-за этого поднимается, короче, артериальное давление. Ну, вот хотели вроде бы сделать пенсию, ну, сейчас до конца это пока что этот путь еще не пройден, получается. То есть на обсуждении этот вопрос находится? Да, еще с Может быть, будет 90-х какая-то годов, повышенная более пенсия, 30 да? лет мы идем к этому, до сих пор идем, получается. А вообще до какого возраста можно петь, как вы считаете? Вот именно горловое пение. Пока жизнь, думаю, не остановит. А так всегда можно петь. Но самое что главное, когда можно начинать исполнять, вот это можно как вопрос задать, думаю, потому что человек должен созреть, грудная клетка, короче, и так далее. Вот. Я вот так считаю, как преподаватель. Ну, То есть быть физически полностью развит, здоров, да, то есть да, полностью вырасти до возраста, да? да, ну хотя бы минимум взять там, думаю, считаю, что нормально у человека будет не только имитация, а конкретное исполнение где-то, ну, с 9 лет, можно С сказать. 9 лет уже да. можно начинать. Да, а вот, ну, у нас в Туве исполняют это вообще с детского возраста, с 3 лет там бывает исполняют. Ну, я бы не сказал бы конкретно таким горловым пением, но все равно они исполняют. Вот и подражает, получается, имитирует. А к 9 годам, или даже у кого там физически, например, ребенок, если развит, к 7 лет он уже нормально Уже может исполняет, начать, да? Вы сотрудничаете с артистическим институтом уже не первый год. Если говорить о будущем, как вы считаете, как можно дальше развивать взаимную работу, вот, вы и Якутии, именно в университете арктическом, в институте арктическом? Ну да, думаю, потому что вообще в Туве нету такого высшего образования, да. Вот у нас колледж считается кузницей. Ну, есть в ТГУ, конечно, кафедры, там, НКК, там, ну, там немного, короче, специализаций. И я считаю, что, по крайней мере, я так считаю, вот как сам лично, что правильно идем, мы сотрудничаем, получается, тем более близком к нам народу, как Тува называется, Уранхайский край, да, в свое время назывался. Вот. И получается, сахалар тоже они, по идее, себя называют уранхайцами и так далее. Вот. Так что развиваться надо, и этот обмен, думаю, очень хорошая идея. Ну, тем более, что народы достаточно Да, близки. да, тюркоязычные народы очень Тюркоязычные народы очень близки. Почему бы и не развивать сотрудничество и совместную работу? Слушай, Айбек Камадаевич, большое спасибо, что нашли время, пришли к нам, ответили на наши вопросы, исполнили перед нами горловое пение. Желаем дальнейшей успешной работы. Ну и, конечно же, ждем спектакль. Мы о нем обязательно расскажем, а может быть, даже удастся посмотреть. Ага, до свидания. Спасибо. Спасибо. большое. А я напомню, вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь на нашем канале.